О, слышишь? Да. Это смазка, многофункциональная, подходит, проникающая еще вглубь. Но я купил огромный баллон, у меня дом большой, нет-нет, да пригодится. Просто маленький, небольшой. Покупаете на Озоне, там стоит, не знаю, 100-200 рублей. Берете салфетку, смотрите, а где, собственно говоря, части, которые могут скрипеть. Чаще всего у двери это петли. Берем салфетку, чтобы у нас ничего не протекло. Берем эту смазку, подставляем салфетку и в месте, где открываем, где оно крутится, где трется, туда мы и вот этой проникающей смазочкой тык-тык-тык. И третью петельку. Ровно 1 минута. Работаем на качество, не на поток. Подпишись.